чашу яда, подает и шепчет мне: есть великая отрада в затаенном там огне. Если ты боишься боли, чашу дивную разлей. Не боишься, так по воле, пей ее или не пей. Будут боли, вопли, корчи, но не бойся, не умрешь. Не оставит даже порчи изнурительная дрожь. Встанешь с пола, худ и зелен, под конец другого дня. В путь пойдешь, который верен духом скрытого огня. Кое-что умрет, конечно, у тебя внутри, так что ж, что имеешь ты навечно, все равно не сбережешь. Но зато смертельным ядом весь пропитан будешь ты. Поражать змеиным взглядом неразумные цветы. Будешь мертвыми устами ты метать потоки стрел, и широкими путями умертвлять ничтожность дел. Так смеясь над чашей яда, злая ведьма шепчет мне, что бессмертные отрады есть в отравленном огне.